Друзья, а у вас есть камин в квартире? А у нас есть. 4-й этаж. Настоящий камин. Немножко устарел дизайн. Будем делать более современный, модерн. Вот так эта прелесть все выглядит. Чугунные стеночки, жаровня, поддувало. Сюда залетает электрический камин. Шикарно. Облицовывается все плиткой, бесшовно. Керамогранит. Вот уже верхняя плита вырезана. Вот эта часть. Запилы под 45. Все как вы любите. С эпоксидной затирочкой будет. Столешка деревянная. Из настоящего дерева будет здесь. Также сверху. Подписывайтесь. Будет интересно.